Привет, друзья! С вами Лада, и я наконец-то в этом видео завершаю работу над корзиной для пикника. У нас очень было много видео посвящено в последнее время этому изделию, потому как оно непростое, и было очень много нюансов, моментов, которые хотелось показать. Все ссылки обязательно оставляю в описании, заглядывайте туда. Ну а в этом видео я шью чехол для этой корзины, и в конце покажу, как я закрепила крышки. Если вам интересно, то приятного просмотра! И перед началом этой работы нам нужно снять необходимые мерки с нашей корзины. Первое – это размер донышка. Я эту мерку снимать не буду, потому как у меня остался бумажный эскиз, по которому я плела, собственно, само дно. Его я и буду использовать в качестве выкройки на ткани. Оно идеально здесь подходит. Если у вас остался такой эскиз, то тоже берите его в качестве выкройки. Следующая мерка – это высота корзины. У меня 12,5 сантиметров. Имейте в виду, что здесь везде будут припуски на швы. Об этом я чуть позже расскажу. И последняя мерка – это периметр всей окружности корзины по верху. Я его сняла заранее. У меня 87 сантиметров. Эту мерку снимала заранее до плетения вот этой перегородки. Из ткани я уже вырезала две детали. Первая – это вот такой овал по размерам моего бумажного донышка, плюс 1 сантиметр на припуске на швы. И следующая деталь – это вот такой прямоугольник длиной 87 сантиметров плюс 1 сантиметр на припуске на швы и высотой 12,5 сантиметров плюс 2 сантиметра на припуске на швы. То есть получается общая высота у него 14,5 сантиметров. И начинаю я работу с этого прямоугольника. Я складываю его пополам лицевой стороной внутрь. Здесь я скрепляю булавками и сшиваю на машинке. Итак, эту деталь я сшила. Вот что у меня получилось. Шов здесь я обработала зигзагом. У меня оверлока нет, но если у вас есть оверлок, то пользуйтесь им. В принципе, и зигзаг тоже подойдет. Главное, если вы сомневаетесь, то потренируйтесь на маленьком кусочке ткани. Эта деталь у нас готова. Сейчас следующий этап. Нам нужно соединить две детали вместе. То есть эту деталь и деталь донышка. Но для начала я выполню следующую операцию. Я карандашиком поставлю метки посередине. То есть я сложила пополам эту деталь, поставила меточку. Еще раз пополам ставлю меточки. Также на детали дна я тоже поставила эти метки. Почему я это сделала? У нас с вами верх корзины чуть шире, чем низ корзины. И, конечно, на чехле это все будет отображаться. И чтобы наши детали соединить более аккуратным способом, чтобы у нас были более аккуратные складочки внизу, я ставлю вот такие метки, чтобы было все симметрично. Именно по этим меркам мы с вами будем ориентироваться, когда будем соединять эти две детали вместе. Ну вот, собственно, процесс сборки этих двух деталей вместе показываю. Я расположила детальки лицевыми сторонами друг к дружке. На меня смотрит изнаночная сторона донышка. И вот меточка к меточке я скрепляю детали между собой. Здесь я все это дело скрепляю булавками, а потом уже иду строчить на швейной машинке. Но если вам так сложно работать, то наметайте и посмотрите, как у вас выглядит сам чехол. Если все в порядке и вы рассчитали все верно, то уже можно приступать шить на швейной машинке. Смотрите, после того, как я соединила меточки, я соединяю все остальные части этих двух деталей. Все это делаю симметрично, для того, чтобы те складки, которые у меня образовались, они были симметричны, они красивы были и смотрелось все очень гармонично. Но обязательно все смотрите по вашему чехлу, по размеру вашей корзины, потому как я показываю только принцип того, как сшить такой чехол. И здесь у меня складок будет не особо много, потому что верх корзины не очень сильно отличается от низа, там буквально 5-7 сантиметров разницы. Если у вас очень большая разница, то и складочек у вас в этом месте будет много достаточно. Тоже имейте это в виду и смотрите, чтобы все у вас аккуратно смотрелось. То есть, может быть, у вас и не одна будет складочка, как у меня, или 4, а чуть побольше. Все смотрите уже по ходу дела. Ну вот здесь вы видите, я как раз все наметила, и вот такая складочка у меня получилась, то есть избыток ткани от первой детальки. И я делаю на нем, на этой детальке, вот такую небольшую складочку и скрепляю ее с деталькой дна. Вот таким вот образом. Вот что получается. И симметрично с другой стороны. Также вот этот избыток ткани формирую в складочку и соединяю эти две детальки вместе.
Скрепляю булавкой, то же самое проделываю с других сторон и прошиваю все это дело на швейной машинке. Ну вот я соединила две детали вместе, что у меня получилось, показываю. Швы я обязательно обработала зигзагом, и вот такие складочки у меня получились небольшие. Верх я тоже обработала зигзагом пока это все дело не сшивала. И сейчас я вот этот чехол меряю с корзиночкой, смотрю, как у меня тут все совпало по размерам и как это все дело смотрится вместе. Меня это все дело устроило, мне все понравилось, то, что получилось. Донышко совпало идеально, по высоте тоже, по ширине. Единственное, что по высоте сейчас я буду подшивать где-то 1 сантиметр сверху, как я и запланировала на припуске. Вот таким вот образом прострочу на машинке. Работа над чехлом практически завершена, он уже готов. Верх здесь я обработала следующим образом, просто загнула где-то 1 сантиметр и прострочила на машинке. Сейчас я меряю чехол с корзиной. И для того, чтобы он держался в этой корзине, я сейчас его буду закреплять мононитью. Итак, что такое мононить? Это тоненькая нить, похожая на тонкую-тонкую леску, только еще тоньше, чем леска сама. В магазине буквально недавно я ее увидела, поняла, что лучше всего купить, потому что необходимая вещь. Ей можно пришивать и перегородки, и те же самые чехлы в корзину. Продавались два цвета, черный и прозрачный. Я взяла черный, потому как, более актуальный цвет, как мне кажется. А вот в этом кадре я все-таки пытаюсь показать вам, как пришиваю чехол к самой корзине этой мононитью. Сложная операция достаточно, но я думаю, что вам все-таки эти моменты понятны. Пришиваю я, можно сказать, к стойкам или к рабочим трубочкам. В общем, мононить, она достаточно прозрачна и достаточно незаметна в работе и в самом плетении, поэтому я даже могу не беспокоиться, что где-то там она торчит. Здесь я чехол именно пришиваю, можно, конечно, его и приклеить, можно как-то по-другому закрепить, но здесь именно почему я выбрала такой способ, потому что его можно потом отшить, постирать, и, в общем-то, он такой мобильный вариант оказался. И вообще, там, где можно пришить, там я лучше пришью, а не буду использовать клей. Насчет клея ничего против не имею, но с ним нужно быть, конечно, аккуратными, потому что избытки, излишки клея все-таки в работе, в плетении они видны. Поэтому клей стараюсь я использовать по минимуму в своих изделиях. Но опять же, дорогие мои, я показываю лишь принцип, лишь вариант того, как это можно сделать. Конечно, смотрите по ситуации, смотрите по вашему изделию, смотрите по своим внутренним ощущениям, смотрите по своему опыту. У каждого из нас, конечно, свой опыт и свое мнение, поэтому я свое мнение никому не навязываю, я лишь показываю то, как сделать. Да? И если вы считаете, что этот способ вам подходит, то пользуйтесь им на здоровье. Да, кстати, в работе с мононитью для меня остались сложны до сих пор два этапа. Это начало работы, закрепление нити, и конец работы, также закрепление нити. Кто знает, напишите в комментариях, как закреплять мононить в начале и в конце. Я, конечно, делаю узелок и немножечко прижигаю, но мне кажется, что все-таки этот способ крепления не совсем надежный. Хотя, в общем, напишите в комментариях обязательно ваше мнение. Будет очень интересно почитать и обязательно пригодится. Ну что ж, чехол пришит, и сейчас мне осталось закрепить крышки для корзины. Буду крепить я простым способом. Я беру строительные стяжки белого цвета, такого прозрачно-белого цвета они у меня лежали. Очень долго ждали своего часа, и я решила все-таки ими скрепить крышки к корзине. Можно эти крышки пришить, можно закрепить на хольнитены при помощи кожных ремней, но я не стала таким способом пользоваться, потому что такие вещи я плету достаточно редко, и у меня нет специальных инструментов, а чтобы их специально покупать, я не вижу в этом пока никакого смысла. Если я начну плести такие вещи часто, то, конечно, я обзаведусь необходимыми инструментами. А пока стяжки строительные использую. Ну и как видите, я соединяю, когда крышку с помощью стяжки, я обязательно ее поднимаю, опускаю и стягиваю эту стяжку очень-очень аккуратненько, по миллиметру буквально, и смотрю, как крышка двигается. Если меня движение крышки устраивает и устраивает то, как она закреплена на корзине, то я, в принципе, оставляю это дело, срезаю кончик у стяжки, и все, крышка закреплена. Также креплю и вторую крышку к корзине.
Ну вот такое видео получилось, такое изделие получилось и такая получилась серия по плетению этой корзины для пикника. Я очень надеюсь, что эти видео вам окажутся полезными. Обязательно пишите в комментариях ваше мнение, ставьте лайки и делайте репосты в соцсетях. Ну а если вы плели корзину для пикника вместе со мной, то не стесняйтесь, обязательно выкладывайте ваши работы ВКонтакте, в группе ВКонтакте, ссылку в описании я оставляю под видео. Также в Инстаграм отмечайте меня, и мне будет очень интересно и радостно посмотреть на то, что у вас получилось. Если вы у меня на канале первый раз, то обязательно подписывайтесь на канал, здесь вы найдете вдохновение и впереди много всего интересного. Желаю вам легкого плетения, увидимся очень скоро в следующих видео и трансляциях. Пока-пока! И не забывайте о том, чтобы быть в курсе всех событий, которые происходят на канале, обязательно жмите на колокольчик рядом с кнопкой подписаться, тогда вы точно ничего не пропустите.